Аллилуйя. Будем молиться. Будем призывать имя Господа на этом месте. Иисус на троне, Иисус Господь. Аллилуйя. Драгоценный Бог. Спасибо Тебе, Иисус, за то спасение, которое Ты подарил нам. Мы благодарим Тебя, Господь Бог, за Твой подвиг на кресте. Ты пошел на крест ради нас, ради нашего избавления, ради нашего искупления. Господь и Бог, спасибо Тебе. Ты милуешь нас, Ты прощаешь нас. Господь и Бог, мы благодарим за новый день, который Ты сотворил в нашей жизни. Этот новый день, Господь, Ты сотворил для Твоей славы. Господь, мы радуемся не от того, что у нас все хорошо, но мы радуемся от того, что у нас есть Бог и что наши имена записаны в книге жизни. Мы радуемся от того, что мы спасены по милости Божьей, по благодати Божьей. Мы радуемся от того, что мы знаем Бога и разумеем, имеем познание о Нем. Мы радуемся от того, что у нас есть Дух Святой. Боже, мы возвеличиваем Тебя. Господи Боже, мы возвеличиваем Ты, благи Ты, чудесен. Да святится Твое имя, Господи Боже. Да святится имя Твое. Да святится имя Твое, драгоценный Бог. Да святится имя Твое, святое. Прости каждому из нас, как личности. И также прости нас, как церковь. Очисти нас, Господь, от всякой скверны, от всякого греха. Очисти нас, Господи, каждого из нас. И от наших тайных освободи нас. Очисти нас, Господь. Очисти нас, Господи Боже. Библия говорит, что любовью вечно я возлюбил вас, поэтому я простер к вам мое благоволение. Господь, спасибо за Твое благоволение, которое Ты простираешь к Своей церкви. Спасибо за это благоволение, которое Ты простираешь к каждому из нас. Любовью вечно Ты возлюбил. Любовью вечно, Господи Боже, Ты возлюбил каждого из нас. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса, Господь, спасибо Тебе. Величаем Тебя. Веди свою церковь. Веди нас, Господь, путеводи. Открывайся нам, говори нам, учи, наставляй, обличай. Господи, даже во время испытаний Ты дашь нам силу, чтобы мы могли перенести. Господи Боже, спасибо Тебе. Благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя, Иисус. Благодарим Тебя, Бог наш. Благодарим, благодарим, благодарим. О, благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя, благодарим Тебя, Господь Бог. Благодарим Тебя, Дух Святой. Благодарим Тебя, аллилуйя. Спасибо Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Амин. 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 Слава Богу.
Иисус Божий, кровь проливший, в мире всем Ты один. Будем петь мы Тебе вовеки, святый Божий Сын. Святый, святый, Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поет царю царей. Достоин Ты один вовеки хвалы всей. Ярким светом окружаем, зорницы молний мощным громом. Честь и благословенье, власть и величие на небесах и на земле. Святый, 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 Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поет царю царей. Достоин Ты один вовеки хвалы всей. Святый, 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 Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поет царю царей. Достоин Ты один вовеки хвалы всей. Почтении преклоняюсь у престола Твоего. Иисус, Твое лишь имя, сила, жизнь, дыхание, дай на сердце моего. Святый, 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 Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поет царю царей. Достоин Ты один вовеки хвалы всей. Святый, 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 Господь Бог всемогущий, кто был, кто есть и кто грядет. Земля и все живое поет царю царей. Достоин Ты один вовеки хвалы всей. Ты достоин, Бог, Ты достоин, Бог. Ты достоин. Святой Господь, Ты достоин, Бог, всей хвалы. Ты достоин, наш Царь. О, Господь, святой. Аллилуйя. О, аллилуйя Тебе, Господь Иисус. Ты
Ты святой Бог. Аллилуйя. Аллилуйя. Да, мы поклоняемся Тебе. Nous t'adorons. Просто подними свои руки, просто поклоняйся Господу. Просто подними Élève руки. tes mains, adore le Подними Seigneur. свои руки, просто поклоняйся Ему. Élève tes mains, Поклоняйся Господу. adore le Seigneur. Ты святой, Ты святой, О, Ты святой. Tu es saint, Ты святой. tu es saint, Ты святой. tu es saint. О, Господь. Oh Seigneur, Ты святой. tu es saint, Ты святой. tu es saint, О, Ты святой. tu es saint, Святый. Ты святой. tu es saint, Ты святой. tu es saint, Святой. saint, Ты святой. tu es saint, Ты святой. Ты святой. Аллилуйя. Ты святой. Ты святой. Ты святой. tu es saint, Alléluia, Иисус. Alléluia Jésus. О, святой Бог, спасибо Тебе. Saint Seigneur, merci. Alléluia. Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia. Oh, Duh Святой наполняй. О, Кера Esprit мосендери Saint, remplis-nous. абарасе. Saint, Ты святой. tu es saint, Наполняй. remplis-nous. Дух Святой. Esprit Saint, Наполняй. remplis. Alléluia. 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 Святой. Saint, Святой. Saint, Alléluia. remplis. Дух Святой, Дух Святой, Remplis. Дух Святой, Дух Святой. Esprit Saint, Дух Святой, Дух Святой. наполняй. Наполняй.
Благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Благодарим за Твое присутствие среди Nous te нас. remercions pour ta présence au milieu de nous. Спасибо Тебе, Господи Боже. Merci, Seigneur. Ты свят, Tu es saint. Ты свят, Tu es saint. Ты свят, Tu es saint. Ты свят. Tu es saint. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя, Alléluia. аллилуйя, Alléluia. аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Аллилуйя. Dieu. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя Тебе. Аллилуйя Тебе. Аллилуйя. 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 Аминь. Amen. Аминь. Amen. Бог благ. Le Аминь. Seigneur est merveilleux. Бог благ. Le Аминь. Seigneur est merveilleux. Бог благ. Аллилуйя. Le Seigneur est merveilleux. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аминь. День добрый каждому из нас. Bonjour à tout et chacun d'entre nous. Иисус на троне. Le Seigneur est sur son trône. И я рад видеть каждого из вас на этом месте. Je suis très content de voir chacun d'entre vous en Рад cet вас endroit. приветствовать. Je suis très content de vous saluer. Аминь, аминь. Amen, amen. Буду делиться с вами сегодня Слово Божье. Je vais partager avec vous la parole de Dieu. И название той темы, о которой я сегодня буду делиться, Le thème de la parole que je vais partager avec vous aujourd'hui, пост в современном христианстве. le jeûne dans le monde christianisme moderne. Пост в современном христианстве. Le jeûne dans le monde christianisme moderne. И, конечно, сейчас это будет первый час, второй час будет следующее воскресенье. Этот раз я дам больше такого обзорного характера, то, что мы какую-то информацию получим, но в следующее воскресенье я буду говорить более практически, именно действия поста в жизни, какие-то, как оно, то есть что происходит в нас. Et aujourd'hui, je vais partager, ça sera la première partie de ce message. Et le prochain dimanche, je vais aller beaucoup plus en détail de ce que nous devons faire de façon pratique. Что мы думаем о посте? Qu'est-ce que nous pensions aux jeunes? Мы, христиане 21 века. Nous, chrétiens du XXe siècle. Что мы думаем о посте, как Qu'est-ce такового que nous слова пост? pensions du jeûne? C'est quoi le jeûne pour nous? Конечно, Bien sûr. даже эти два вопроса фактически их нельзя увязать вместе. Et bien sûr, ces deux questions, on ne peut pas les lier ensemble. Как это пост и в 21 веке? Comment parler du jeûne au XXe siècle? Знаете, пост имеет очень важное место Vous savez, le jeûne a une place importante в религии, dans la religion, в любой религии. dans n'importe quelle religion. И не только в христианстве Pas juste dans le christianisme мы имеем пост. que nous avions le jeûne. В индуизме, в буддизме, в мусульманстве. То есть пост, он практикуется во многих, так скажем, там, где есть поиск Бога, или поиск истины, или поиск чего-то такого. Le jeûne se trouve dans d'autres religions comme l'hindouisme, le bouddhisme ou bien le musulmanisme, les musulmans, ceux qui recherchent la vérité. И если говорить более конкретно о христианстве, так как мы с вами христиане, Si on parle du christianisme parce que nous sommes des chrétiens, то у многих есть, поднимаются вопросы по поводу поста. beaucoup d'entre nous soulèvent la question par rapport au jeûne. Некоторые его просто отвергли, D'autres l'ont laissé carrément de côté. Некоторые из-за отсутствия знания или же информации D'autres du fait qu'ils n'ont pas la connaissance ou bien qu'ils n'ont pas de не l'information, практикуют. ils ne pratiquent pas le jeûne. Другие D'autres практикуют, pratiquent le jeûne но чрезмерно,
mais de façon excessive. То есть, думая, что через пост мы можем заставить Бога что-то делать. Et ils pensent qu'au travers du jeûne, on peut forcer le Seigneur à faire quoi que ce soit. Но мы понимаем с вами, что пост Бога не меняет. Nous comprenons que le jeûne ne change pas le Seigneur. Пост нас меняет. Le jeûne nous change. Аминь. Amen. Бог остается неизменным. Le Seigneur reste inchangeable. Как написано в Библии, неизменный в слове Бог. Comme il est écrit dans la Bible, le Dieu qui est inchangeable dans sa parole. Аминь. Amen. Поэтому я почел нужным, Voilà pourquoi j'ai cru que c'était important, так как мы продолжаем то, что я начал учить еще давно о церкви, comme nous commencions et continuons ce que j'ai déjà commencé à enseigner par rapport à l'Église, говорить сегодня с нами о посте. de parler, de partager aujourd'hui du jeûne. Как название говорит, мы живем с вами в современном мире. Comme le dit le terme, nous sommes avec vous dans un monde moderne. Мы живем с вами в современном обществе, Nous vivons avec vous dans une société moderne, где некоторые вещи, которые, возможно, раньше имели ценность, они начинают как бы терять определенную ценность. et que d'autres considérations qui avaient beaucoup d'importance dans l'ancien temps commencent à perdre leur valeur. Потому что это мир, в котором мы живем. Знаете, все вещи приводят к тому, что есть вопрос относительности, да? Или же есть вопрос, у каждого своя правда. Et parce que dans le monde là où nous sommes avec vous, chacun de nous a sa manière de voir les choses. То есть, это моя правда, это твоя правда. Et ça, c'est ma vérité, et ça, c'est ta vérité. Но если мы с вами говорим о том, что мы христиане, Et si nous disons que nous sommes des chrétiens, то, скорее всего, нам нужно вернуться в Библию, чтобы узнать, что же Бог говорит о посте. ça veut dire que nous devons retourner dans la Bible pour comprendre de quoi parle la Bible par rapport au jeûne. В Библии о посте Dans la Bible, parlons du jeûne. очень многое сказано. Il est écrit, il y a beaucoup de passages par rapport au jeûne. Больше, чем мы даже подозреваем. Beaucoup plus ce que nous pensions. Очень много о посте сказано. Beaucoup de passages bibliques parlent du jeûne. В Ветхом Завете о посте сказано. Dans l'Ancien Testament, on parle du jeûne. В период между двумя заветами, то есть когда Иисус жил на этой земле, о посте сказано. Entre l'Ancien Testament et le Nouveau Testament, là où il y avait Jésus, on a parlé également du jeûne. Иисус также говорит о посте. Jésus parle aussi du jeûne. И после Иисуса также о посте говорилось. Après Jésus, on a également parlé du jeûne. То есть мы видим, что это как бы нить, которая тянется, начиная с Ветхого Завета и Деяния апостолов и дальше. Et nous voyons, c'est comme si une ligne qui a commencé dans l'Ancien Testament, qui passe par les actes des apôtres et qui continue. И дьявол, он, знаете, он ничего фактически нового не делает. Vous savez, le diable n'a rien créé de nouveau. Как и в Ветхом Завете, Comme dans l'ancien temps, он попытался извратить il a essayé понятие de поста, changer la connaissance et la compréhension du jeûne. так и в современном мире. Comme dans le monde moderne, Мы видим, что пост как такового теряет свою значимость. et nous voyons que le jeûne commence à perdre sa valeur. Пост теряет свою значимость. Le jeûne perd sa valeur. Аминь. Amen. Итак, первый вопрос, который я хотел бы с вами посмотреть, это разница между постом и голодовкой. Et la première question que j'aimerais voir avec vous, c'est entre le jeûne et la grève de faim. Потому что в первом случае, что во втором случае, мы видим, что человек не кушает. Nous voyons dans les deux cas, la personne ne mange pas. Если найду, скажу быстро. О, хорошо, есть. Там место просто, я его не планирую, покажу. Апостол Павел, Je vous montre sur moi un endroit que je n'ai pas planifié. L'apôtre Paul,
когда он защищал свое апостольство, Et quand il était en train de défendre son appel apostolique, он говорил то, что он прошел. il parlait de ce sur quoi il est passé. Если мы с вами откроем второе послание Коринфянам, 11 главу, Si nous voyons le livre de Corinthiens, le 2 Corinthiens, le chapitre 11, и он тут много он говорит, то есть он как служитель Божий, что он прошел и так далее. И стих 27, et ici il nous partage sur quoi il est passé comme un appel, comme un ministère de Dieu. Et on voit ici le verset 21, 27. 27. И тут написано, Il est écrit, то есть он был в труде и в изнурении, часто в бедении, в голоде и жажде, часто в посте, на стуже и в наготе. il dit, j'ai été dans le travail, dans la peine, exposé à de nombreuses veilles, à la faim et à la soif, à des jeûnes multipliés, au froid et à la nudité. Вот почему я взял решение этот стих показать? Pourquoi j'ai pris la décision de vous montrer ce passage Потому что biblique? когда мы читаем, мы видим, что апостол Павел говорит и о голоде, и о посте. И parce que- Пост – это не голод просто. Et ici, quand nous voyons, il parle également de la soif et la grève de faim. В голоде он был, потому что у него не было пищи. Il était la grève de faim, il n'avait pas à manger. То есть было, как сказать, не потому что он отказался, но просто пищи не было у него. То есть он был в голоде. Et ici, on parle de la faim, c'est pas parce qu'il avait à manger, c'est parce qu'il n'avait absolument rien à manger. Но он также говорит, что я также был в посте. Mais il disait aussi, j'étais aussi dans le jeûne. А он был в посте именно когда он сам отказывался добровольно. Et il rentrait dans le jeûne quand c'est lui-même qui refusait de manger. De ce fait, il prenait le jeûne. Amen. Amen. Итак, пост отличается от голодовки. Et comme on a dit que le jeûne diffère de la famine, de la faim. Есть два вида отказа от пищи, то есть есть один это пост, и другой это голодовка. Et il y a deux types de refus de prendre de la nourriture. Le premier, c'est le jeûne, et le deuxième, c'est la famine. Раньше голодовка или же голод в основном было, если еще раньше, когда были войны и так далее, это не показывается пищей, это было потому, что у них не было пищи. Dans l'ancien temps, si les gens refusaient de manger, ce n'est pas parce qu'il y avait à manger qu'ils prenaient le jeûne. Non, c'est parce qu'ils étaient dans la famine, il n'y avait rien à manger. И совсем не очень давно, и уже где-то 10 лет прошло, 15 лет, когда в Африке там был такой период, очень там был большой голод вообще, и там дети умирали, то есть показывали фотографии и так далее. То есть это голод, просто не потому что пища есть, просто нету пищи, и люди голодают. Et il n'y a pas longtemps, ça fait 10-15 ans de cela, on montrait en Afrique beaucoup des endroits là où il n'y avait pas la nourriture, les gens étaient dans la famine. Ce n'est pas parce qu'ils avaient à manger, c'est parce qu'il y avait la famine. Но мир меняется. Mais le monde change. Вместе с тем, как голод, это было именно отсутствие пищи, À la place que la famine soit le manque de nourriture, через время голодовка avec le temps, la grève de faim это стало популярным методом протеста est devenue une méthode populaire de protester или же средством ненасильственной борьбы или давления. ou bien un moyen pour combattre de façon sans utiliser la violence. Амен. Amen. И те, которые как политика раньше и так далее, есть такая династия Ганди. Et les politiciens savent, il y avait cette dynastie qu'on appelait les Gandhi. Махатма Ганди. C'est Mahatma Gandhi. Махатма Ганди это был отец, потом, когда он умер, потом был Индира, потом после Индира, потом был Раджив, потом после Раджив был Сони, жена. Et il y a Gandhi, et quand il est mort, c'était lui le père. Après, il y avait Indira, et par la suite, il est devenu То есть это Sophia. семья, которая стала популярной благодаря их отец, он был политический деятель, но он его метод борьбы против власти или же за какие-то, так скажем, права меньшинств или права людей, которые были бедны и так далее, он не воевал, он в основном через голодовку. Indira Gandhi, cette famille est devenue populaire parce que leur père était un politicien. Et pour faire passer ces messages, pour protester contre le pouvoir en place, il utilisait la grève de faim. У нас тоже, у нас, бывший СССР, мы же знаем, у нас тоже есть лауреат Солженицын.
Chez nous aussi, en ex-URSS, nous connaissons un lauréat salgeniste. Laureat Nobelskiej Premii. Тоже, который именно через путем, каким путем? Голодовкой. То есть он какие-то давления оказывал на власть этим путем, солженицын, кто и Исаев. Et celui qui avait le prix Nobel Salzhenitsyn, lui également, il est passé par ce moyen pour mettre de la pression sur le pouvoir en prenant de la grève de faim, de prendre ces méthodes-là. Или же другой тоже лауреат, это Нобелевской премии, это тот был в области литературы, еще Сахаров. Il y a aussi Sakharov qui était dans la littérature. Но Сахаров, он был ученый. Et lui, il était Он тоже Нобелевской премии, но savant. он был... То есть это люди, которые использовали голодовку как орудие, но не насильственное. Они давили на власть. Ce sont des personnes qui ont utilisé la famine, le fait de ne pas manger, comme une arme pour mettre la pression sur le pouvoir en place. Я даже забыл, есть был один такой, который даже погиб от голодовки, СССР. Я Когда мем- еще были закрыты, он простился. Он голодал настолько, что именно погиб. Il y a même un qui était mort parce qu'il ne mangeait pas. Il mettait la pression de cette façon. Il est mort. J'ai même oublié son nom. И даже говорят, что именно благодаря этого немножко, потому что было не просто он там дома у себя, это было, люди видели, это было на таком месте, то есть люди знали, поищите, найдете. Он погиб от того, что он просто голодал. Et il dit qu'il faisait la grève de faim dans un endroit où tout le monde pouvait voir. Il est mort à la suite de cette grève de faim. Поэтому пост и голодовка, они отличаются. Voilà pourquoi le jeûne et la grève de faim sont différents. И голодовка это просто, когда человек также от пищи отказывается, но его цели не являются духовными. Et la grève, c'est quand une personne refuse de manger, mais son objectif n'est pas spirituel. То есть это может быть что-то другое, какие-то требования, какие-то что угодно. Ça peut être pour d'autres choses, peut-être qu'il fait des revendications. Но пост, о котором Библия говорит нам, христианский как пост такового, Mais le jeûne dont la Bible nous parle, это добровольный отказ от пищи, c'est le fait de refuser par rapport à notre volonté de prendre la nourriture. иногда даже, так твердую пищу скажу, иногда даже от воды Et parfois, on refuse même de prendre le repas et de l'eau для достижения духовных целей. pour arriver à des objectifs spirituels. Аминь. Amen. Вот пост, который является христианским. Voilà le jeûne qui est par rapport au christianisme. И послание к Коринфянам говорит нам, что не только от этого, даже от близости нужно было также отказываться во время поста. Коринфянам Павел говорит об этом. L'apôtre Paul nous parle dans les Écritures de Corinthiens que les gens pouvaient même refuser d'être ensemble quand ils étaient mariés Для поста. Аминь. pour le jeûne. Amen. Поэтому пост важен. И это слово, которое мы с вами говорим как пост на русском языке, Voilà pourquoi le jeûne est très important. Le mot que nous disons jeûne en russe, его происхождение это слово цум. son origine, c'est le mot tsum. Цум не магазин цум. Tsum, ce n'est pas le magasin qu'on a connu dans l'ex-URSS. Молодежь скажет, какой магазин цум? La jeunesse se pose la Их question, нет. c'est quoi ce magasin, Tsum? Ой, Господи. Цум Tsum, это еврейское слово, c'est le mot hébreu который означает qui signifie затягивать внутренности. tirer vers l'intérieur. Затягивать внутренность свои. C'est-à-dire tirer son intérieur. Вот смысл поста. Voilà la signification du jeûne. И греческое слово, которое используется для перевода слова пост, Et le mot grec qui signifie la traduction du mot это jeûne, слово нестео, c'est le mot nestéo, который означает qui signifie добровольное воздержание от пищи, qu'on prend la résolution de refuser de manger. и также означает именно само это время. Et ça veut dire également ce même temps. То есть вот, факт отказа от пищи является именно это слово. И также вот, время, когда человек не кушает добровольно, это называется постом. Также. Et ça veut dire que refuser de manger, et ce temps quand la personne prend la décision de ne pas manger, ce temps-là est également appelé jeûne en grec. Поэтому Voilà простым pourquoi определением пост, отказ
atwierdoj pisze i nadodać отжиткости для достижения духовной цели. Он также сопровождается отказом от близости в семейном плане. Voilà pourquoi la définition du jeûne peut être comme le refus de prendre de la nourriture, des repas et également de prendre des boissons, tout ce qui est liquide. Et si vous êtes dans le mariage, d'être également ensemble avec votre conjoint ou bien votre conjointe. Abetom napisa na 1 Korinthianom 7 glavu Il est- 5 stich. Il est écrit dans le livre de Corinthiens 1, le chapitre 7. 1 Korinthianom 7 glava stich 5. 1 Corinthiens, le chapitre 7, le verset 5. No można przeczytać, jeśli... On peut Moi, lire j'écris. si vous avez le temps. Ok. 1 Korinthians. Не уклоняйтесь друг от друга, разве по согласию, на время для упражнений в посте и в молитве. А потом опять будьте вместе, чтобы не искушал вас сатана невозлежанием вашим. Аминь. Il est écrit, ne vous privez point l'un de l'autre, si ce n'est d'un commun accord pour un temps, afin de vaquer à la prière. Puis retournez ensemble, de peur que Satan ne vous tente par votre incontinence. Amen. Amen. Итак, инициатором поста L'initiateur du jeûne, иногда является Бог, parfois c'est le Seigneur, иногда это люди. parfois ce sont les humains. То есть Бог утвердил пост Le Seigneur a confirmé le jeûne как один из путей, через который comme un moyen par lequel люди могли к нему приблизиться les gens peuvent se rapprocher du Seigneur и смирять свою плоть. et humilier de cette façon leur âme, leur corps. Поэтому очень часто в истории израильского народа Voilà pourquoi souvent dans l'histoire du peuple hébreu, Бог объявлял им пост. Бог говорил им поститесь. le Seigneur leur disait qu'ils devraient prendre un jeûne. То есть Бог конкретно говорил, возьмите пост, объявите пост. Le Seigneur leur disait que vous devez proclamer un jeûne, prenez un jeûne. По разным ситуациям. Il y avait des situations différentes. Или были опасности для государства, Ou bien il y avait un danger pour le gouvernement, или какая-то война ou bien il y предстояла avait и так далее. une guerre, ou bien il y avait des choses pareilles. Но иногда инициатором поста Parfois, l'initiateur du jeûne, это были люди. c'était des humains, des personnes. То есть когда им какая-то помощь нужна была от Бога, Quand ils avaient besoin de l'aide de la part du Seigneur, и мы можем видеть, допустим, и царь Иосафат, nous pouvons voir le roi Josaphat. когда напали разные армии против них, собирались. Quand il y a eu différentes armées qui se sont jetées sur son armée, И три царя, ну как бы противник, он, как царь, объявил пост, чтобы народ мог поститься. et quand il y a eu 3 rois qui combattaient contre eux, lui, en tant que roi, il a proclamé le jeûne dans sa nation. Иногда люди брали пост как для того, чтобы смириться, для того, чтобы покаяться перед Богом. Parfois, les gens prenaient le jeûne pour s'humilier devant le Seigneur ou bien pour se repentir devant le Seigneur. Amen. Amen. Поэтому пост инициатором поста может быть Бог. Voilà pourquoi l'initiateur du jeûne peut être le Seigneur. Допустим, Иисус Христос, он постился 40 дней, это был Бог, повел его в этом. Par exemple, Jésus-Christ, il a jeûné pendant 40 ans. C'est le Seigneur qui l'a conduit 40 dans jours. cela. 40 jours. И также Моисей, Et nous savons également, Moïse a également jeûné. это также Бог повел в этом посте. C'est le Seigneur qui l'a conduit dans ce jeûne. Поэтому Бог может побудить тебя Voilà поститься. pourquoi le Seigneur peut vous appeler à prendre un jeûne. Или же ты сам или сама, видя какую-то ситуацию, можешь для себя решить взять пост. Ou bien la personne lui-même, par rapport aux situations qu'il passe, il peut prendre la décision de jeûner. Что в первом случае, что во втором случае, это библейское. Que ce soit du premier cas ou bien dans le deuxième cas, tout cela est biblique. И мы понимаем, что в христианстве пост пришел не просто так, когда после Иисуса Христа вот мы решили поститься, нет. Nous savons que dans le christianisme, le jeûne n'est pas juste venu comme ça. Quand il y avait Jésus, on a dit on va commencer maintenant à jeûner. Non. То, что мы имеем пост, это из иудаизма. Du fait que nous avons le jeûne, ça revient du judaïsme. И мы должны понимать, что многие вещи, которые мы имеем, это из иудеев. Nous savons que beaucoup de choses que nous savions viennent du judaïsme.
Поэтому очень сильно приписание пасте написано, когда Бог говорит о Йом-Кипур для евреев. Voilà Он говорит им pourquoi более объяснение о пасте. beaucoup plus d'explications par rapport aux jeûnes, c'est quand le Seigneur parle. И мы видим множество видов постов в Библии. Nous voyons beaucoup de types de jeûnes dans la Bible. Но когда мы смотрим внимательно, Et quand nous regardons de façon attentive, есть определенное отличие между постом в Ветхом Завете и постом в Новом Завете. il y a une différence entre le jeûne dans l'Ancien Testament et le jeûne dans le Nouveau Testament. Тему, конечно, не буду, у нас не 5 дней об этом, просто некоторые вещи я просто буду говорить. Но в Ветхом Завете пост, Nous n'allons pas mettre beaucoup de temps, ce n'est pas 5 jours ce thème, mais j'aimerais quand même parler de certaines choses. Dans l'Ancien Testament, le jeûne был очень тесно связан со внешним видом человека. était relié avec l'extérieur, comment la personne se sentait. То есть, когда человек постился, Quand la personne prenait un jeûne, он тебе об этом мог не говорить. il pouvait ne pas te le dire, Но когда ты видел его, mais quand tu le voyais, ты понимал, что он постится. tu comprenais que cette personne est dans le jeûne. Потому что он сыпал на себя пепел, Parce qu'il mettait sur lui les cendres. Грязную одежду, рваную одежду. То есть, Il mettait les habits qui étaient sales. знаете, почему пепел, как бы пепел? Pourquoi les cendres il mettait sur lui? Это как смирение просто. C'est comme il s'humiliait. Потому что пепел обычно берут пепел, потом бросают его, просто выкидывают. То есть человек говорит, что я тоже ничего не стою перед тобой, Господи. Я, как бы, вот я как пепел, я тоже как пепел, ничего не стою. Я вообще из себя ничего не представляю. Les cendres, c'est des choses qu'on jette par la suite. Et la personne se recouvrait des cendres pour dire que moi aussi, je n'ai aucune valeur. Je suis comme ces cendres qu'on jette. Voilà pourquoi je m'humilie devant toi, le Seigneur. Мы можем открыть книгу Эсфир, Nous pouvons ouvrir le livre de 4 главу, 3 стих. le 4e chapitre, le verset 3. 3 стих, да. Эсфир 4:3 написано. Окей, спасибо. Равно и во всякой области и места, куда только доходило повеление царя и указ его, было большое сетование у иудеев. И пост, и плач, и вопль, вретище, и пепел служили постелью для многих. Il est écrit dans le livre d'Esther, le chapitre 4, le verset 3. Dans chaque province, partout où arrivait l'ordre du roi et son édit, il y eut une grande désolation parmi les Juifs. Ils gênaient, pleuraient et se lamentaient, et beaucoup se couchaient sur le sac et la cendre. То есть пост был связан со внешним. Очень важно было показать. Не просто, что внутреннее, показать, что это внешнее проявление. Даже в Иаиле об этом тоже написано. Et ici, on parle du jeûne, n'était pas seulement ce qui était à l'intérieur, c'est quelque chose qui faisait partie de l'extérieur. Il fallait démontrer à tout le monde qu'on était dans le jeûne. То есть плакать, там, рыдать, пепел, все. Pleurer, Настоящий пост. les cendres, c'est ça le jeûne. И в Новом Завете также мы имеем понятие поста. Et dans le Nouveau Testament, nous avons également le jeûne. И в Матфея 6 главу мы видим то, что Иисус говорит о посте. Dans le livre de Matthieu, Jésus parle également du jeûne. Матфей, это Нагорная проповедь, 6 главу, Matthieu, dans le chapitre 6, с 16 стиха написано такие слова. du verset 16, il est écrit: Также, когда поститесь, lorsque vous jeûnez, не будьте унылы, ne prenez pas un air triste, как лицемеры, comme les hypocrites, ибо они принимают на себя мрачные лица, qui se rendent le visage tout défait, чтобы показаться людям постящимися. pour montrer aux hommes qu'ils jeûnent. Истинно говорю вам, Je vous le dis en vérité, они уже получают награду свою. ils reçoivent leur récompense. А ты, когда постишься, Mais quand tu jeûnes, помажь голову твою и умой лицо твое, parfume ta tête et lave ton visage, чтобы явиться постящимся не пред людьми,
afin de ne pas montrer aux hommes que tu jeûnes, но пред Отцом Твоим, который в тайне. mais à ton Père qui est dans les lieux secrets. И Отец Твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Аминь. Amen. Итак, мы видим, что если в Ветхом Завете пост был связан очень сильно со внешним видом, то есть чем больше ты показываешь, ничтожество, ты вообще, ну никакой, вот, это как бы имело больше веса. Et nous voyons ici, comme dans l'Ancien Testament, le fait de jeûner, il fallait montrer à des personnes qui vous voyaient que tu n'avais aucune valeur, et en mettant les sons de cette façon. Mais dans le Nouveau Testament, il est différent. Иисус показывает, Jésus nous montre, Иисус здесь показывает, ici Jésus nous что montre, когда ты постишься, et quand tu jeûnes, не будь унылым, n'aie pas un visage tout défait. не принимай такой вид, чтобы все заметили, Ne prends pas cet aspect que tout le monde puisse remarquer que tu es en jeûne. насколько это максимально сделать так, чтобы даже об этом и не заметили, и не знали. Fais le maximum que tu fais pour que les gens qui te regardent ne puissent pas sentir que tu es dans le jeûne. Конечно, когда мы в церкви, когда мы объявляем, мы, конечно, друг другу знаем, что мы в посте, но по максимуму, да, то есть старайся, если просто, лишь просто так сказать об этом не стоит кому-то. Voilà pourquoi à l'église, bien sûr, comme on proclame un jeûne, tout le monde sait qu'on est dans le jeûne. Mais à l'extérieur, tu dois faire le maximum pour ne pas dire à tout le monde que tu es dans le jeûne. Amen. Amen. Потому что Parce que Иисус говорит, если ты хочешь, или я хочу впечатлить людей тем, что я говорю, что я в посте, et Jésus dit, si jamais je veux démontrer à des gens que je suis dans le jeûne, то я уже получаю награду. dans ce cas, j'ai déjà reçu la récompense. Но от кого только? Mais de qui cette récompense? Тогда я получаю награду от тех же людей, которые я хочу впечатлить. Dans ce cas, je reçois la récompense des personnes que je veux montrer que je suis dans le jeûne. А какая награда от них ты получишь? Quelle récompense tu vas avoir d'eux? Да, молодец, хорошая награда. То есть, другими словами, но если от Бога, то Бог, Et de l'autre côté, si tu attends de la part du Seigneur, то Бог даст тебе награду. dans ce cas, c'est le Seigneur qui va te récompenser. Тогда подумай, какая награда важнее для тебя? Quelle est la récompense qui est plus importante pour toi? Награду, которую люди могут дать, La récompense que les gens peuvent te donner, или награду, которую Бог даст? ou bien la récompense que le Seigneur va te donner? Поэтому это важный момент. Voilà pourquoi c'est un moment très important. Конечно, здесь, дальше я просто показываю, что пост связан с наградой всегда. Je veux juste montrer que le jeûne est toujours relié avec une récompense. Аминь. Amen. Пост связан с наградой. Le jeûne est relié avec une récompense. Поэтому пост отличается и в Ветхом, и в Новом Завете. Voilà pourquoi il y a eu une différence entre le jeûne dans l'Ancien Testament et dans le Nouveau Testament. Иисус, Jésus, который принес благодать, qui a mené la grâce, он усилил пост. et il a renforcé le jeûne. Потому что мы, как люди, Parce que nous, comme les humains, это естественно, это по природе у каждого из нас. c'est normal, c'est par nature, chacun d'entre nous. Мы хотим, когда мы что-то делаем, чтобы об этом знали. Nous voulons, quand nous faisons quelque chose, que les gens soient au courant. Конечно, не что-то плохое, что-то хорошее. Je ne dis pas quelque chose de mauvais, quelque chose de bon. Мы хотим, чтобы знали об этом. Nous voulons que les gens sachent. Потому что человек сам по себе имеет потребность в признании. Parce que la personne a toujours le besoin d'être reconnue dans ce qu'il fait. Хорошо, мы не будем тут рассматривать Маслоу, его... Bon, on ne va pas voir ici les pyramides de Maslow. Не будем это тут рассматривать. On va pas Но regarder человек cela. имеет потребность в признании. Et la personne ici a besoin de cette reconnaissance. Поэтому, когда мы что-то делаем, Voilà pourquoi quand nous faisons quelque chose, подсознание, inconsciemment, хотелось бы, чтобы как-то это заметили или подчеркнули. nous voulons que les gens puissent le remarquer, puissent le voir, puissent le souligner. Поэтому это было в Ветхом Завете, когда это делалось. Voilà pourquoi dans l'Ancien Testament, quand il faisait, il y avait la reconnaissance des gens. Но Иисус говорит, нет, Jésus dit non, non, делай красивую прическу. vous devrez avoir une belle coiffure. Pédicure, manicure, Vous devez faire les pédicures, les manicures. парфюм. Vous devez vous parfumer. Ходи, радуясь. Viens avec la joie. Заходи на работу в офисе. Как дела? Хорошо. Tu rentres au bureau, tu dis comment ça va? Ça va bien. Чтобы пост твой Pour que ton jeûne à toi был пред Богом, soit devant le Seigneur, но не пред людьми. pas devant les humains.
Конечно, если тебе уже не можешь не говорить, конечно, есть момент, который ты обязан просто сказать, извините, я просто в пассе не буду. Понятно. Bien Но это sûr. не твоя цель. Если ты вынужден уже, чтобы как-то ограничить давление, кушай, ты как-то так, ты не уважаешь, ты пришел к нам, кушай. Ну, извините, ребята, я в пассе. Bien sûr que vous ne pouvez pas dire que vous êtes dans le jeûne, mais si vous êtes dans une situation là où il y a trop de pression sur vous quand vous invite à manger, de manger, dans ce cas, vous pouvez révéler que vous êtes dans le jeûne pour qu'on ne continue pas à mettre la pression sur vous. Amen. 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 Non, nisa kadi sam, ya v pассе. Ne rentre pas toi-même pour dire que moi je suis dans le jeûne. Amen, amen. Amen, amen. Настолько важно, Il est très important. даже в семье бывает, что, допустим, ты муж или жена, допустим, жена решила взять себе пост. Il peut arriver même dans la famille, toi qui es le mari ou bien la femme a pris la décision de jeûner. Но это ты решила взять себе пост. C'est toi qui as pris la décision de jeûner. Поэтому будь добра. Voilà pourquoi on te demande s'il te plaît, Приготовь пищу, prépare la nourriture, накрой стол. mets sur la table. Дорогой, приятного аппетита. Tu dis mon cher, mon chéri, tu peux manger И продолжай поститься. et continue toi à jeûner. Амен. Amen. Как долго можно поститься? Combien de temps on a besoin de jeûner? В Библии Dans la Bible, то, что написано, то, что не написано, я не знаю. То, что ce qui est написано. écrit et ce qui n'a pas écrit, je ne sais pas. Je vais parler de ce qui est écrit. Есть случай, когда был один день поста. Il y avait des moments là où il y avait une journée de jeûne. Это мы можем видеть даже в книге Царства, когда Саул умер. On peut voir dans le livre de Samuel quand le roi Saül est mort. И об этом сказали Давиду. Et on a parlé de ça à David. И Давид объявил пост до вечера, написано об этом. Et on a dit que David a proclamé le jeûne jusqu'au soir. Il est То écrit. есть это был просто день. Ça veut dire que До c'était juste вечера une journée. по поводу Саула. Donc on a dit pour toute la journée, on devrait jeûner pour pleurer Saoul. Есть, когда 3 дня, Il y avait eu des moments quand c'était 3 jours de jeûne. Эсфир, On voit Esther, 3 дня поста. elle a pris 3 jours de jeûne. Есть, когда 7 дней. Il y avait des moments quand on prenait 7 jours. 7 дней мы можем видеть пример 7 jours, on peut voir l'exemple de David, когда сын у него потом умер. quand son fils était mort. Есть пример 21 день. Il y a un exemple quand c'était 21 jours. Это Даниил. C'est le jeûne de Daniel. Есть пример, когда 40 дней. Et il y a l'exemple quand c'était 40 jours. Есть 3 личности, которые имели по 40 дней. Кто знает? Il y a 3 personnalités qui avaient un jeûne de 40 jours. Qui les connaît? Иисус, Моисей Jésus, и Moïse Илия. et Élie. Именно 40 дней. Пока то, что написано. То, Et что написано, мы c'est не ce qui est знаем. écrit, 40 Может быть. jours. Ну, я просто говорю общее, пока не разделяю, я просто говорю о посте как пост. Bon, pour le moment, je parle seulement du jeûne comme jeûne. Поэтому Je fais pas encore de сколько différence. дней поститься, Voilà pourquoi la question sur le délai ou bien le temps qu'il faut jeûner, это между тобою и Богом. c'est entre toi et le Seigneur. Кроме только, если пост был объявлен, допустим, так скажем, как Иосафат, сказал, допустим, мы будем поститься столько-то дней и так далее. Это другая ситуация. Contrairement, si le jeûne a été proclamé, comme dans le cas de Josaphat, on vous dit exactement combien de jours on va jeûner. Или бывает, там, случай в церкви, говорит, ну, ситуация в церкви, говорит, что мы будем давайте возьмем 2 дня поста, или там 3 дня, то есть это уже как, то есть, как вы получаете, но опять здесь вопрос, не нужно бежать за количеством дней. Et il arrive qu'à l'église, on proclame un jeûne, on peut dire 2-3 jours, mais là encore, la question n'est pas de courir par rapport au temps. Нужно смотреть за качеством поста, Il но не за faut количеством дней. regarder la qualité du jeûne que vous allez prendre, pas Amen. la quantité Именно de качество. jours. Il faut regarder la qualité du jeûne. Поэтому дней, это может быть 1 день. Voilà pourquoi le nombre de jours, ça peut être une journée. Скажешь, ну, пастор, видишь, ты говоришь, есть 1, есть 3, есть 7, есть 21, есть 40, а есть 2. Это, наверное, не воля Божья Tu as будет. dit, pasteur, il y avait 1, il y a 3, il y a 7, il y a 21, 40, donc ça veut dire 2. Quoi, c'est pas la volonté de Dieu? Суть не в том, сколько количество дней ты возьмешь пост. Mais ce qui est important, c'est pas le nombre de jours que tu prendras le jeûne, Это твое сердце c'est ton cœur, и Бог. c'est ta relation avec le Seigneur.
Amen. Amen. Kanishikana budi d'Italie va mshoni kotriveshi pour sa bole concrète Bien sûr, skaju. quand on va aller dans les détails, je vais vous montrer encore d'autres choses. Nos ili zavtosho ili ya pasil sa moj na etav treće carstve i 19. glavje može biti pasanišon tam sorog nije toži pasil sa. Pour ce qui est de Élie qui a jeûné 40 jours, on peut voir dans le premier livre de Roi, Glava 19. le chapitre 19. Ok. Poeta mu kalis vadnie pasta etani sut ni na stolka ano i ważna no nie нужно просто бежать ну за колесом. Voilà pourquoi le nombre de jours qu'on doit jeûner, bien sûr que c'est important, mais nous ne devons pas courir juste pour avoir plus de jours pour jeûner. Post i его види. Bien, les différents types de jeûne. Первый Le Это- premier type, абсолютный пост. c'est un jeûne absolu. Что это означает? Qu'est-ce que ça veut dire? Человек во время такого поста, он воздерживается от воды и пищи. Ça veut dire que la personne qui prend ce jeûne ne prend pas, ne mange pas et ne boit pas. Это мы можем читать, это Эсфир 4.16, Деяние 9.9, Et nous pouvons voir dans le livre d'Esther 14 et Actes Non. Эсфир 4.16, Esther 14, 16, или Деяние 9.9. ou bien dans Actes des Apôtres, le chapitre 9, le verset 9. Это именно конкретно сухой пост, как говорится иногда. Et ici, on parle du jeûne sans boire. Смотрите, человек и не ест, и не пьет ничего. Et il dit ici, soit la personne mange, soit il ne boit rien parce que c'est un jeûne à sec. В Библии есть пример этого поста. Dans la Bible, il y a l'exemple de ce jeûne à sec. Я показал. J'ai montré. Также есть случаи, когда Бог в течение многого времени, продолжительного времени, этот пост просил у людей. Et il est arrivé des moments quand le Seigneur, pendant un certain temps, demandait à ce que les personnes soient dans un jeûne à sec. Этот мы видим пример, это в Иисус Христос. Но Nous voyons cet exemple de Jésus, mais это когда Бог просил, но это не в этом контексте, потому что об Иисусе Христе написано, что он был в посте, и напоследок он написано взалкал. То есть по поводу воды ничего не сказано, что он не пил. et il est écrit par rapport à Jésus-Christ qu'il était dans le jeûne et à la fin il a eu faim. Mais on n'a pas parlé qu'il a eu soif parce qu'on n'a pas parlé de ce qui est liquide à boire. И в Библии то, что четко написано об этом, это Моисей, 2 раза Моисей, он был в 40-дневном посту. Et dans la Bible, ce qui est écrit de façon claire, c'est Moïse qui était 2 fois dans un jeûne à sec. И такой пост Et ce genre de jeûne, еще на такой длительный период pour une longue période, ты должен иметь именно четкое, на самом деле, как правильно себе сказать, руководство, водительство от Бога. То есть ты и tu dois всегда советуешься с кем-то. vraiment avoir la volonté que le Seigneur te conduit et tu dois être conseillé par une autre personne aussi. Я где-то читал, что организм человека может жить без воды 2 дня. Так, ну, как бы так. J'ai lu que l'organisme, la personne peut vivre sans boire pendant 22 без пищи, вернее, без sans твердой, наоборот, manger. без пищи, да, без, ну, пищи, твердой пищи, да. Но sans он пьет воду. manger, mais la personne peut boire de l'eau pendant Да, 22 jours. И максимум, чтобы, ну, не то, что максимум, но то, что вот крайне, говорит, это 3 дня. Без воды и без пищи, это 3 дня, это крайне. Ce qu'on dit, ce qui est vraiment à la limite, c'est à peu près 3 jours sans manger, sans boire. Ну, и слава Богу, видите, Bon, il y a d'autres qui disent 9 jours, sans manger, sans boire. И это, поэтому это пост надо учитывать и здоровье человека, и многие составляющие. Поэтому желательно, если ты от Бога получишь какое-то слово, что тебе нужно поститься, там сколько-то дней, там 10, там 8, все, извини, с кем-то советуйся.
Vous savez, ce genre de jeûne, il faut prendre en considération la santé de la personne. Mais si tu as reçu la révélation du Seigneur que tu dois prendre un jeûne à sec, tu dois demander conseil à quelqu'un d'autre. Jeśli jest w ramkach cerkwi, Si ce n'est pas dans le cadre de l'église, jak ty w cerkwi, ty jeśli kogoś pasisa, minimum ja by to должен знать. et comme toi à l'église, si tu as pris cette décision de jeûner à sec, en Если tant хочешь que взять pasteur, там je dois connaître. неделю, 5 дней, извини, иди поговори со мной, возможно, скажи, не бери столько дней. Si tu veux prendre 5 ou bien une semaine, il faut que tu parles avec moi. Peut-être je te dirai de ne pas prendre ce Не genre de потому что jeûne. я контролирую Ce n'est pas вас. parce que je vous contrôle. Когда вопросы поднимаются в обществе, Quand la question est soulevée dans la société и какие-то вещи говорят за пасторов, et qu'il y a des choses qu'on dit par rapport au pasteur, читать, говорят там, что этот пастор, он заставлял людей не кушать. c'est comme si on disait que ce pasteur forçait les gens à ne pas manger. Пишут. То есть, вот, пастор заставляет людей он заставляет людей прямо поститься. C'est comme si le pasteur forçait les gens à jeûner. Это одно из обвинений, которые общество предъявляет пасторам также. Et souvent, c'est ce que la société dit pour les pasteurs. Поэтому есть этот пост. Voilà pourquoi il y a ce jeûne à sec. Он практикуется. Il se pratique. Он библейский. Il est biblique. Но чтобы пойти долго, ты должен иметь четкое Моисей, потому что Бог его повел. Pour aller pendant longtemps dans ce jeûne, tu dois avoir la révélation. Moïse est rentré dans ce jeûne parce qu'il avait la révélation par terre. Поэтому мы должны быть очень внимательными. Voilà pourquoi nous devons être très Духовный attentifs. мир, он серьезен. Le monde spirituel est très sérieux. Когда вы берете такие вещи, как там 7, 5 дней, и всегда имейте совет. Quand vous prenez un jeûne 5-7 jours, demandez toujours conseil. Ищите всегда, знаете, совет не убьет. Recherchez toujours le conseil. Le conseil ne va jamais tuer. Амин. Amen. Поэтому пост, это Voilà. хорошо. Voilà pourquoi le jeûne, il est Мы bon. внимательны, когда мы берем такие длительные посты. Mais il faut faire très attention quand nous prenons des jeûnes qui prennent beaucoup Чтобы не plus de jours. попасть под удочку дьявола. Pour ne pas rentrer dans le fait que le diable veut vous repêcher. Когда ты в посте, я в посте, мы открыты в духовном мире. Quand toi et moi nous sommes dans le jeûne, nous sommes ouverts pour le monde spirituel. И там надо быть очень трезвым. Mais là-bas, Трезвым. il faut être très attentif. Иисус именно бдительный. Даже в посте Иисус, кто пришел к Иисусу Христу? Не ангелы сразу. Vous savez, Дьявол пришел. quand Jésus était dans le jeûne, qui est venu auprès de Jésus? C'est pas l'ange, mais c'est le diable qui est venu. А как дьявол не убежал? Что он же в посте был. Почему дьявол не убежал? Ну, извини. Comment le diable n'a pas fui? Il était dans le jeûne, pourquoi il est venu? Excusez-moi. Окей. Я говорю, это чтобы церковь мы понимали эти вещи. Я это говорю с кафедры, чтобы мы понимали. Je parle de ces choses pour que l'Église comprenne ces choses-là. Амин. Amen. Есть обычный пост. Il y a un jeûne habituel. То есть, первый это абсолютный пост, когда нету ни воды, ни питья, нет вообще. И количество дней. Никто не, это может быть, ты можешь взять один день такой пост. Il y a le premier jeûne qui est absolu, c'est un jeûne à sec. Le nombre de jours peut être n'importe quel nombre de jours. В своей жизни, допустим, максимально, который я делал так, это 5 дней. Dans ma vie chrétienne, le maximum de jours que j'ai pris d'un jeûne à sec, c'est 5 jours. И только один раз. Seulement une seule fois. И то у меня было конкретное руководство от Бога. Et j'avais une directive concrète de la part du Seigneur. Была ситуация, я молился. Il y avait une situation, j'ai prié. Бог мне сказал, ты хочешь это? Le Seigneur m'a dit, tu veux cela? Можешь взять пост 5 дней. Tu peux Не пить prendre ничего. le jeûne à sec pendant 5 jours? Хорошо. J'ai dit oui. Я взял. J'ai pris Это le jeûne. максимум, который я взял. C'est le maximum que И j'ai один fait. раз только. Seulement une seule fois de ma vie chrétienne. Я христианин около 20 лет. Je suis un chrétien, ça fait déjà plus de 20 ans. Это важно, то есть надо тоже смотреть и здоровье. То есть есть много факторов, которые входят в этом. Аминь. C'est très important. Il y a beaucoup de facteurs qui rentrent en considération. Il faut voir Обычный aussi la пост. santé. Le jeûne habituel, Это когда мы отказываемся от любой пищи, ну, твердой пищи имеется в виду, но мы можем пить там соки, ну, напитки, воду, ну, такой вот. et c'est quand nous refusons de prendre le repas, mais nous pouvons boire. И скорее всего, Certainement, именно такой пост был Иисус Христос 40 дней.
Certainement, c'est ce genre de jeûne que Jésus avait pris pendant 40 jours. Parce que patam sha yivo pastie ni skaza natam sha on epil ini yantam sha on nyeyel no ni okazan sha on epil. Et dans son jeûne, il n'est pas écrit qu'il ne buvait pas. Il est écrit qu'il ne mangeait pas. Amen. Amen. C'est такой пост тоже есть. Ce genre de jeûne existe aussi. И написано также о Давиде, тоже говорит, что второе царство 12 глава, когда его сын, по поводу сына, когда сын там, ну, он согрешил, потом сын умер, написано там, что Давид, он постился 7 дней. И Библия говорит, что он не ел хлеб. Et on est dans le livre de Samuel, il est également écrit que David, quand on parle de son enfant qui était mort, il avait pris le jeûne pendant 7 jours. И он не ел хлеб. Et il n'a pas mangé le pain. Но не указано, что он не пил. Mais il n'est pas indiqué qu'il ne buvait pas. Amen. Amen. И третий вид поста – Le troisième type de jeûne, это частичный пост. c'est le jeûne en partie, partiel. Этот пост – это то, что его иногда называют постом Даниила. Et parfois on l'appelle le jeûne de Daniel, le jeûne partiel. То есть это воздержание от определенного вида пищи, C'est le refus de prendre certaines catégories de nourriture. то есть не все, но в основном люди там овощи кушают, ну как, да, то есть мясо не кушают и так далее. То есть обычно это не на один день такой пост объявляют, знаете. C'est pas toute la nourriture que la personne refuse. Il peut arriver qu'ils ne prennent pas la viande, mais ils prennent des légumes. Souvent, c'est pour une certaine période. У меня частичный пост один день, ну, слава Богу. Tu peux dire, j'ai pris un jeûne partiel pour une journée. Такой пост обычно можно советовать человеку, если он болеет, да, какая-то есть болезнь, то человек, то есть хочет поститься, он может частично, то есть какие-то овощи кушать, но то есть тоже поститься, овощи кушать, но только даже кушать, только поддерживать, ну, необходимый минимум. Опять этот вопрос никто не может проверить. У тебя минимум или максимум, никто не знает. Но ты для себя должен определить, это минимум, который тебе нужен. Ты болеешь, тебе, но это минимум. Минимум у каждого это разный минимум. Et ce genre de poste partiel souvent est recommandé à des personnes qui sont malades. On leur demande de prendre un peu de légumes pour soutenir l'organisme avec le minimum. Là, on ne sait pas si c'est le maximum ou le minimum chez toi. Иногда вы слышите, что там такая церковь взяла там 40 дней поста, или там 21 день церковь постится, вы, может быть, вы читали где-то, или видите рекламу и так далее. Parfois, vous entendez ou bien vous avez vu la publicité que telle église a pris 40 jours de jeûne ou bien ils ont pris 21 jours de jeûne. Это именно такой пост. Souvent, c'est ce genre de jeûne qui est partiel. Они могут пить, и они boire, кушают какую-то, допустим, там овощи, такое. Ils peuvent manger les légumes. Один раз вечером. Ils peuvent manger une fois le soir. Очень похоже на то, как мусульмане они делают на Рамадан. C'est à peu près comme font les musulmans quand ils sont dans le Ramadan. Отличие в количестве еды, которое употребляется. Et la différence est seulement dans la quantité de nourriture qui se mange le soir. Amen. Amen. Это отличие, которое есть. C'est ça la différence. Итак, есть пост первый, я сказал, это чисто сухой, то есть это абсолютный. Второй это обычный. Третий это частичный. Alors, comme j'ai dit, il y a le premier jeûne qu'on appelle le jeûne absolu, qui est le jeûne à sec. Il y a le jeûne habituel. Et le troisième, c'est le jeûne partiel. И исходя из этого, partant de cela, мы можем также понимать, что пост бывает личным. Nous pouvons comprendre que le jeûne parfois est personnel. Бывает также коллективным. Il peut être aussi collectivement. И также даже на уровне государства или города. Il peut être au niveau de la ville ou bien du gouvernement. То есть частично это когда человек просто его лично как пост, он берет пост. Le jeûne personnel, c'est quand une personne prend la décision de jeûner. Об этом даже написано в книге в Луке, второй главе, там написано, что было там, когда Иисус родился, была одна пророчица именем Анна, которая постом и молитвой служила. То есть это было не то, что все служили, именно она служила. Par rapport à ce jeûne, il est écrit dans l'évangile de Luc, le chapitre 2, quand Jésus est né, il y avait une prophétesse qui s'appelait Anna, qui a pris ce genre de jeûne. C'est elle qui jeûnait. Ce n'est pas tout le monde. C'est elle qui, au travers du jeûne, elle a pu servir. Написано об этом также по поводу апостола Павла, когда он шел в Дамаск. Il est écrit aussi par rapport à l'apôtre Paul quand il partait à Damas. Когда Иисус явился ему, quand Jésus lui est apparu,
iyo nous parle kada nostal Il est tombé quand il s'est mis debout. inapisa na shopa tamposi tava tridnia oneyel inepila. Il est écrit après cela, pendant 3 jours, il n'a pas mangé, il n'a pas bu. Etani ga tom sto vya groupa apisa na on. Ça ne veut pas dire que tout le groupe, c'est seulement lui qui était dans le jeûne. Post mojbit lichni. Et ça veut dire que le jeûne peut être personnel. Mojbit cerkve no utibia post sivonia ini no. Ni to betom niznaje te prosa pasi c'est lichni. On peut être à l'église, tu es en train de jeûner, personne ne sait, c'est personnel. No tak je post mojbit collective. Le jeûne peut être également collectif. Как, допустим, на уровне, возьмем, допустим, написано, что однажды ученики Иоанна Крестителя пришли к Иисусу Христу, спросили, почему ученики Иоанновы постятся, а твои не постятся. То есть ученики постились. То есть это было коллективно. Ученики Иоанна постились, а твои не постятся. Il est écrit comme un jour sont venus dire, quand on parlait de Jean-Baptiste, on a dit, mais les disciples de Jean-Baptiste, ils jeûnaient. Mais pourquoi tes disciples ne jeûnent pas? Как, допустим, церковь, мы можем объявить пост, и мы вместе постимся. Как Иосафат, он объявил, что давайте будем поститься. То есть это коллективно. Et comme l'église, on peut proclamer un jeûne, on va ensemble jeûner, comme le roi Josaphat avait proclamé le jeûne, et tout le peuple a jeûné. И также бывает на уровне именно города, Иона, мы знаем об этом, что весь город постился. Et ça peut être aussi au niveau de la ville, comme Yon, on sait que toute la ville avait jeûné. Там все постились, без исключения. Et tout le monde avait jeûné à Ninive. Собаки, крысы, рыбы, птички, все в посте. Tous les animaux étaient dans le jeûne. Боже мой. Радикальный пост. Et c'est un jeûne radical. Экстремальный пост какой-то. Il Царь était вообще. vraiment extrême. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, то, что я сегодня говорю, я просто показываю, насколько пост, он был везде в жизни, на самом деле пост, он есть. Ce que je vous ai montré aujourd'hui, c'était juste pour montrer que le jeûne est partout et il existe. Кто может поститься? Qui peut jeûner? То, что мы с вами читали в Матфея 6 главу, Ce que nous avons lu avec vous dans l'évangile de Matthieu, dans le chapitre 6, 16, le chapitre 6, 16, там было написано, когда вы поститесь, не принимайте унили вид, как есть некоторые. et là-bas il est écrit que vous jeûnez, ne prenez pas un air triste. Иисус говорит, когда вы поститесь. Jésus dit quand vous jeûnez. Иисус не говорит, если вы поститесь. Jésus n'a pas dit si tu jeûnes. Есть разница Il между y a une когда différence entre quand и если. et si. Иисус подразумевает, Le Seigneur faisait dire par cela, что будут поститься. То есть он не говорит, что Que ils vont если, он jeûner. говорит, когда вы поститесь. il n'a pas dit si vous allez jeûner, il a dit quand vous jeûnez. Амен. Amen. Это говорит нам о том, что Ça nous dit que пост это для всех людей. le jeûne c'est pour tout le monde. Иисус Христос, который был Богом, Jésus-Christ qui était Dieu, он также постился. il jeûnait aussi. Апостол Павел L'apôtre Paul, также постился. Я читал место Писания, когда он подтверждал свое апостольство. il jeûnait aussi quand j'ai lu l'écriture, quand il confirmait son appel apostolique. Защита его апостола это во 2 Коринфянам 6 главу и 2 Коринфянам 11 главу. Он защищает своего апостола, он говорит, я был в поездках, меня били там, я был я был в голоде и я был в постах. Et concernant son appel apostolique, quand il était en train de le défendre, il a dit dans le livre de Corinthiens 2, 6 et 11 que moi, on m'a tapé, j'étais à tel endroit, je n'ai pas mangé, j'étais dans le jeûne. То есть, кроме этого, мы можем открыть с вами Деяния апостолов, последний месяц, который мы откроем с вами здесь. Мы видим практика церкви тогда. Et à part cela, nous pouvons ouvrir avec vous les actes des apôtres. Nous ouvrons le chapitre 13. Я просто покажу вам, что как церковь в то время жила. Et je vais vous montrer comment en ce temps l'Église vivait. Первый стих написано там именно эти имена, кто там входил в, так скажем, в руководство церкви. Et le premier verset, on a parlé des noms des personnes qui étaient les dirigeants de cette Église. И второй стих написано. Et le deuxième verset. Когда они служили Господу и постились. Et
Pendant qu'ils servaient le Seigneur dans leur ministère et qu'ils jeûnaient, Duh Святой сказал отделите мне Варнаву и Савла на дирек служения, на дирек, которому я призвал их. le Saint-Esprit dit, mettez-moi à part Barnabas et Saul pour l'œuvre à laquelle je les ai appelés. Тогда они совершивши пост и молитву и возложив на них руки, отпустили их. Alors, après avoir jeûné et prié, ils leur imposèrent les mains et les laissèrent partir. Amen. Amen. Смотрите, даже вот в этой главе Regardez même ici dans ce chapitre. эта церковь, она жила молитвами и постами. Et cette église vivait au travers des prières et des jeûnes. Это было что-то, как сказать, сила этой церкви. C'était ça la force de cette église. У них было слово, Ils avaient la parole, учение, et l'enseignement, хлебопреломление, le partage du pain, la table du Seigneur. общение, Ils avaient les rencontres. как молитва сказал, и у них также были пост. Ils avaient également le jeûne. Потому что написано, что когда они служили Богу и постились, Et c'est écrit quand ils servaient le Seigneur et jeûnaient. не написано, что они начали молиться, потому что знать, что делать с Павлом и Варнавой. Et c'est pas écrit qu'ils ont commencé à jeûner pour savoir qu'est-ce qu'on doit faire avec Paul et Barnabas. Они служили и постились. C'est écrit qu'ils servaient et ils jeûnaient. То есть это было по обыкновению. И в это время Дух Святой сказал, отделите меня. Et c'était habituel pour eux. Et en ce moment, le Saint-Esprit leur a dit de mettre de côté. И что они сделали? Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Они так и сделали, правильно. Et ils ont fait la bonne chose. Смотрите, чтобы отделить, нужен был пост. Pour mettre à part, il fallait avoir le jeûne. То есть они постились, они отделить, и они отделили. Ils ont jeûné, on a dit de mettre à part, ils ont mis à part. Чтобы отправить, Pour envoyer, они тоже попастились. ils ont aussi jeûné. Второй стих, третий стих, мы видим два поста. Et nous voyons dans le deuxième et le troisième verset, il y a trois types, il y a deux jeûnes. Первый раз La première fois, они постились, Бог сказал, Дух Святой сказал, отделите. ils ont jeûné, l'Esprit Saint, Dieu a dit de mettre à part. Третий стих. On va dans le troisième verset. Тогда они, то есть тогда я сейчас шел прямо с тот день, я не говорю, что там сразу тот же самый день они отпустили завтра. Мы не знаем, как сказать, промежуток. Но факт есть факт. Чтобы отпустить, тоже постились. Ici, dans le troisième verset, on dit après, on ne dit pas peut-être c'était directement, mais le fait est que ils ont d'abord jeûné avant de les envoyer. Amen. Amen. И в 14 главе мы можем почитать там также, когда они служители отправляли, они тоже постились и отправляли. Это в 14 главе можно посмотреть. Et nous pouvons regarder également dans le chapitre 14, quand ils envoyaient les disciples, ils ont également jeûné. Это говорит о том, что в жизни церкви пост нужен. Ça veut dire que dans la vie de l'Église, le jeûne est important. Конечно, каждый должен смотреть на следующее воскресенье я дам более другую грань поставить. То есть давать общую информацию, да, как нам. Le prochain dimanche, je vais aller un peu plus en détail. Aujourd'hui, j'ai donné l'information de façon générale. Чтобы мы понимали, что пост это необходимость, он нужен. Pour comprendre que le jeûne est très important. Если церковь не молится, Si l'Église ne prie pas, если у нас нет такой практики поста, si nous n'avons pas la pratique de jeûner, и нету слова, да, et qu'il n'y a pas la parole, нам будет трудно, как верующие, il serait très difficile pour nous comme des chrétiens, и, конечно, как церковь, bien sûr comme Église, нужны молитвы, on a besoin de prières, нужен пост, on a besoin du jeûne, и нужно слово. on a besoin de la parole. Amen. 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 Конечно, нигде не сказано в Библии, что нужно заставлять людей поститься. Bien sûr qu'il n'est pas écrit dans la Bible qu'il faut forcer les gens à jeûner. Такого нет. Il n'y a pas cela. Но могу побуждать, Mais je peux vous encourager потому что это библейское. parce que c'est biblique. Я могу побуждать. Je peux vous encourager. Здравый смысл в этом. Il y a une... c'est normal. Amen. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Современный мир не поощряет к посту. Le monde moderne n'encourage pas le jeûne. Современный мир, знаете, мы стали очень чувствительными. Le monde moderne, nous sommes devenus très, très, très sensibles.
очень чувствительными. très sensibles. Я не судья, я не Бог, каждый себя знает, но я скажу одно. Je ne suis pas un juge, je ne suis pas Dieu, mais chacun de nous sait lui-même. Посмотри просто на себя. Regarde dans ta vie. Каким христианином, если ты будешь христианином, каким ты стал? Очень чувствительным христианином стал. Quel chrétien tu es devenu? Tu es devenu un chrétien sensible. Или я, нет Ou bien разницы. moi, je ne sais pas, il n'y a pas de différence. О посте, о пост, Quand on parle du jeûne, tu dis, oh, le jeûne, кто знает, qui то, sait, то. peut-être comme ça, peut-être cela. Знаете, конечно, savez, мы не bien sûr. вернемся в их жизнь всех людей. Nous n'allons pas retourner dans la vie des personnes du temps primitif. Люди, через которые мы получили спасение, те, которые платили цену за нас, Les gens au travers de laquelle nous avons reçu le salut, qui ont payé le prix pour nous, те дедушки, как из баптистской церкви, которые еще тех времен. les gens de ces temps de l'église baptiste, Некоторые из нас их звали штунды. les autres on les appelle les Stunde. Ну, хорошо, вы не знаете такие Vous ne названия. savez pas ces noms. Знаете, хорошо. Vous connaissez? Понимаете, я вам говорю, я не молодой христианин, да, но я не молодой христианин. Je suis un chrétien Я jeune, mais знаю, je в suis чем pas я un уверен, chrétien я jeune. утвержден в учении. Je sais en quoi j'ai cru et je suis renfermé dans l'enseignement. Баптистские пасторы, Les они pasteurs работали на baptistes, шахтах, ils travaillaient dans Dans les les mines, но они были в посте. mais ils étaient dans le jeûne. Когда эти люди, в основном, они работали на государство, когда знали, что он христианин, его наоборот усложняли жизнь на работе. То есть его наоборот, то есть пост, не то, что он, нет, я вам говорю то, что есть. Et ceux qui travaillaient, qui étaient des fonctionnaires, si on savait au travail que c'est un chrétien, on compliquait ses tâches au travail. On lui rendait la vie très difficile. Поймите правильно, да, как пастор, да, это говорю очень аккуратно, я не хочу как бы навесить, да, как типа, что мы не пасимся, мы, каждый имеет, я просто хочу показать одно. И если мы будем так бережно относиться к себе, Et je veux dire comme pasteur, je ne veux pas dire que chacun doit prier, mais je veux dire seulement Через время que si on ne fait pas attention, мы не avec будем le temps, поститься. nous n'allons plus jeûner. Я работаю, Je travaille. извините, Excusez-moi, хоть частичный, тогда хоть возьми, 3 дня, возьми частичный, или 2 дня. peut-être un jeûne partiel, peut-être 3 jours. Моя цель, как пастор, Mon objectif comme pasteur, вернуть нас к учению древнему, de который nous учение. ramener dans l'enseignement primitif. Мы должны учитывать, где мы живем, да. Nous devrons prendre en considération dans quelle société nous vivons. Некоторые христиане давно не знают, что такое поститься. D'autres chrétiens, ça fait longtemps, ils ne savent plus c'est quoi le jeûne. Некоторые не могут один день пост сухой держать, один день, хорошо, воду пить только, даже, хорошо, не сухой, частичный, с водой. Il y a d'autres qui Один peuvent день, pas. хоть с утра до вечера, как? Même Извините une меня, как? journée. А если будут гонения, во время гонения, у тебя даже нету ни пищи, ничего, ты бежишь, где дорога, туда и бежишь. Il y a des chrétiens qui ne peuvent pas, même une journée, même un jeûne partiel, ils ne peuvent pas. Mais s'il y a la persécution, comment tu vas fuir? Tu n'as pas à manger. Братья и сестры, Frères et sœurs, христианство le christianisme, это не удобно, это не удобство. ce n'est pas le confort, Это, скорее всего, неудобство. c'est l'inconfort. Неудобство для нас, C'est l'inconfort pour nous, для нашего тела, pour notre chair, для наших привычек. pour nos habitudes. Хорошее христианство, Le bon christianisme, который только гладит, который только удобно я могу поститься, потому что удобно мне, извини. Как раз пост подразумевает, что тебе будет неудобно. qui te chatouille, le jeûne te dit que tu seras dans l'inconfort. Как раз в этом, когда плод, это и... Хорошо, мы почитаем 58 главу Исаии. Vous savez, dans le livre d'Ésaïe, le chapitre 58, 58. Это важно. Давайте мы с вами, мы немножко вернемся ouais, c'est très important. Revenons un peu. к христианству. Если, знаете, Le christianisme. честно вам говорю, если vous мы dis не la будем vérité. внимательными, Et si nous sommes через время attentifs, мы обнаружим себя очень далеко от Avec тех le temps, принципов, on va которые у нас были remarquer вчера, позавчера. que nous sommes loin des principes que nous avons eus avant-hier.
Просто мы плохие, просто мы, знаете, мы не замечаем, как мы привыкаем к этому обществу. C'est Мы pas parce que nous привыкаем. sommes mauvais, c'est parce que nous commençons à nous habituer à cette société. Не только пости, есть разные ситуации, разные вещи. Pas juste du jeûne, mais il y a beaucoup de choses, beaucoup de situations. Когда мы хотим, я должен то учитывать, то учитывать, Quand то nous voulons, учитывать, nous то devons en учитывать. considération Боже мой. cela, Было немножко холодно, я не мог, то. faisait Боже froid, мой. je ne pouvais pas. Там мы же с вами все, у кого была машина дома, ну пока тебе у кого эти машины были. Боже, ну мы же Вот красавцы мы ходили, идем. успевали вовремя. Là où nous étions, est-ce qu'on avait des maisons? On venait quand même à temps. Господи. Сейчас и машины есть. Mais Люди maintenant, вовремя. on a même les voitures, mais on va toujours en retard. Вы понимаете? То есть Comprenez? это неудобство. Cet inconfort, Вернее, это удобство, которое мы имеем, ce может confort que nous avons peut, не навредить, но плохо повлиять на нас. influencer négativement sur nous. Хорошая вещь. Les bonnes choses, Как называется? Ну, экран, так скажем. l'écran c'est une bonne chose. Теперь вспомни, когда ты дома Библию открывал. Et c'est un peu de souvenir à la maison quand tu lis la Bible. Может быть, нет разницы на планшетке, на Il n'y телефоне a pas нет une разницы. différence sur le téléphone ou sur ta planchette. Мы теряем эту привычку, рефлекс открывать Библию. Nous perdons ce réflexe d'ouvrir la Bible. И в церкви также, Et à l'église aussi. конечно, удобно, чтобы открывали. Зачем мне открывать свою Библию? Mais bien sûr, c'est un confort quand on met ça à l'écran. Pourquoi j'ai У besoin de некоторых la Bible? спросили, где твоя Библия? Они найдут ее Библию, даже на какие-то минуты, полчаса найти свою собственную Библию. D'autres personnes, si tu leur demandais de montrer la Bible, il y aura besoin de 30 jours, 30 minutes pour chercher leur Bible. Как в том шутке я читал в интернете. Comme dans cette anecdote que j'ai lue dans l'internet. Пастор пришел кому-то в гости из членов церкви. Le pasteur est venu en visite chez quelqu'un, Чай des membres de попили. l'église. Ils ont pris le thé. В конце À la fin, он взял ложку, il a pris la cuillère. ложечку маленькую, ну, Il a pris une petite cuillère. спрятал в Библию, хозяйки. Ah, il a caché ça dans la Bible de la personne qui l'avait invité. Он вот ложку, а те пастор ушел. Et le pasteur est parti et les autres qui sont Через restés, время ложку не находят. avec le temps, ils ne trouvaient pas la petite cuillère. И подозревают пастора. Et ils pensaient que c'est le pasteur qui a И volé. la cuillère. долгое время, там год, и через год, Et après une année, да, пастор пришел в гости, да, сказали пастору, что как бы ты украл у нас ложку. В гости, и говорит, пастор пришел, ну помнишь, когда ты у нас последний раз ложка пропала тоже. le pasteur est venu dire, mais la fois passée quand tu étais venu, la cuillère, on a perdu la petite cuillère. А где твоя Библия? Il dit, où est ta Bible? Ну, она там, открывай. Il dit, elle est là-bas, va prendre, ouvre. Ложка в Библии. La cuillère était dans la Bible. О чем это говорит? De quoi ça parle? Эта Библия просто не открывалась. Ça veut dire que cette Bible, Скажешь, on пастор, l'ouvrait правильно, pas. пастор, у него была планшетка. У него Il avait une planchette, Или в телефоне. Да ou нет. bien dans le téléphone. Возможно, это шутка, я не знаю, сколько это правдиво, я не знаю, но суть, притча, именно смысл в том, что мы перестали открывать свои Библии. Peut-être c'est juste pour rire, mais ce qu'on voulait nous enseigner pour dire qu'il faut ouvrir sa Bible. Поэтому, святые Божьи люди, пусть, Voilà pourquoi, Saint de Dieu, если ты потерял такой пост, si Ты tu as можешь perdu cette опять habitude начинать. de jeûne, tu peux encore commencer à le pratiquer. амин, Amen. не может сильно, возьми, как называется, возьми не сухой, возьми, пей там сок, пей что-то себе, ну. Si tu ne peux pas, ne prends pas un jeûne sec. Prends un jeûne parcelle là où tu peux boire. Слава Богу, дорогая церковь. Gloire à Dieu, chère Église. Эту тему в следующее воскресенье, тогда буду больше говорить. Я прошу вас всем прочитать 58 главу Исаии. Je demande à tout le monde de lire le livre d'Ésaïe, le chapitre 58. Это поможет нам на следующее воскресенье. Ça va nous aider pour la continuité le prochain dimanche. Аминь. Amen. Аллилуйя, Господь Бог, Alléluia, спасибо Seigneur, Тебе. merci. Мы возвеличиваем Тебя, мы возвеличиваем élevons. Твое имя на этом Nous месте. Мы élevons ton благодарим nom. Тебя, Nous Господь te Бог. remercions, Seigneur. Спасибо Тебе за это слово. Merci pour cette Спасибо, parole. Бог, за это напоминание. Merci du fait que Помоги tu nous Твоей aides. церкви, помоги Aide ton каждому из Église, нас. aide chacun d'entre nous. Господь, стараться в своей христианской жизни. Essaie dans notre vie chrétienne Пусть, Господь Божий, que, эта Seigneur, страна, que ce pays, пусть эти условия, Господь Бог, tous les conditions que nous avions, Боже, не уводят нас qui ne nous éloignent pas от
от простоты во Христе, dans la simplicité en Christ, от простого христианства, de la simple chrétienté, от здравого, здорового учения. de l'enseignement qui est net et clair. Что нужно мне? Да, Иисус, Oui, Seigneur. Все, что нужно мне в Тебе, Бог, принадлежу Тебе. Иисус, что нужно мне? Иисус, что нужно мне? Все, что нужно мне в Тебе, Бог, принадлежу Тебе. Мое решение давайте вместе с споем. Иисусом, и больше нет пути назад. Мое решение жить с Иисусом, и больше нет пути назад. Крест предо мною, мир за спиною, и больше нет пути назад. Крест предо мною, мир за спиною, и больше нет пути назад. Да, благодарим Тебя, Господь Бог. Oui, Seigneur, nous te remercions. Крест предо мною, La croix est devant moi. мир за спиною. Le monde est derrière. Больше, Господь, больше. Я не вернусь назад. Je ne repartirai jamais en arrière. Господь, мы можем это говорить только Твоей благодати, только Твоей милости. Seigneur, nous ne pouvons que dire qu'au travers de ta grâce. Спасибо Тебе. Merci. Пусть благодать укрепляет нас. Que ta gloire nous renforce. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Дайте Аминь. Богу большую славу. Спасибо, дорогая Acclamons pour le церковь. Seigneur. Merci. Спасибо. Merci. Мы больше о посте поговорим в воскресенье следующее. Только читайте Исайя 58 обязательно. Lisez s'il Чтобы vous было plaît нам le легче livre пройти вместе. Isaïe 58 pour qu'on puisse И facilement во passer. вторник свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.